За эти перцы меня позвали замуж. А я даже рецепт не придумала, просто повторила. Нарезаю мясо, лук и картошку, обжариваю. Сначала мясо, потом лук, потом картошку, специи перемешала. И аромат пошел. Пока все шкварчит, подписывайся на Telegram. Там рецепты, которые реально спасают ужин. Теперь фарширую перцы. Сверху сыр, чеснок, майонез. В духовку и жду, пока все сбегутся на кухню. Лайкни, если тоже любишь еду без понтов, но чтоб вау!